Я бы хотела рассказать вам о том, как много интересного и красивого нас окружает. Ведь посмотрите вокруг. Это же здорово гулять в парках и валяться на зеленой травке, мочить руки в фонтанах и видеть свое отражение в воде. Можно даже построить разные рожицы и посмеяться, наблюдая за птицами и за белками. Ведь они такие смешные, разговаривают на своем языке, который никто, кроме них, не понимает. Природа – это большой и интересный мир. Мы должны заботиться о месте, где мы живем, помогать птицам и животным, заботиться о растениях, беречь воду и землю, и воздух. Природа нуждается в нашей охране и защите, потому что мы живем на красивой и голубой планете. Я хочу очень, чтобы у нас всегда был чистый воздух, много красивых деревьев, чистые реки и озера, чтобы и дети, и птицы, и рыбы, и животные все могли радоваться. Мы можем изменить мир и сделать его лучше. А теперь расскажу вам о себе. Мне 5 лет, и зовут меня Самуэль. Я живу в прекрасной стране Узбекистан. Это теплый и солнечный край. У нас много достопримечательностей. Известные города с богатой историей. Это Самарканд, Бухара, Хива. У нас очень вкусная кухня. Это плов, самса и лепешки. А какие у нас сладкие фрукты. Я очень люблю винограды, гранаты, арбузы и дыни. А главное, у нас живут добрые, жизнерадостные и трудолюбивые люди. Ташкент – это столица Узбекистана. Самый красивый, чистый и зеленый город в Центральной Азии. Приезжайте в гости, вам обязательно понравится. Я очень люблю ходить в детский садик. Там у нас проходят разные занятия. Мы делаем поделки, играем и веселимся. Наша воспитательница рассказала нам о том, что бумагу делают из дерева. И теперь мы рисуем с 2 сторон. Специально, чтобы много деревьев не тратить. Я люблю играть в шахматы и плавать. После садика я хожу на английский. Наши уроки всегда проходят очень интересно. И еще у меня есть хобби. Мне нравится сниматься в рекламах и фотографироваться. Это весело. Правда, иногда это очень трудно. Мама научила меня беречь природу, чтобы она долго была красивой. Научила беречь воду и электричество. С папой по выходным мы сажаем деревья и ездим в горы. Там так красиво. А еще мы сделали такой красивый скворечник. К нам туда прилетают птички, и я их кормлю. Я люблю свою семью, нашу страну и природу. Мы и природа одно целое. А вы бережете природу.